6 июля погода как следует порадовала апатичан. Жаркое солнце в ясном небе на протяжении всего дня светило жителям города в Тик-Губе, где развернулось торжество по случаю юбилея поселка и старинного праздника Ивана Купалы. Предлагаем вашему вниманию сюжет о том, как это было. Ближе к вечеру добраться до Тик-Губы на автомобиле стало, мягко говоря, проблематично. Желающих посетить праздник собралось столько, что негде было упасть яблоку и припарковать машину. Площадка перед сценой тоже не была рассчитана на такое большое число гостей. Тем не менее, кто хотел насладиться выступлением местных артистов и коллективов, протискивался как можно ближе. По случаю двойного праздника со сцены звучал как народный фольклор, так и современная музыка. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре. По синему морю по волнам пускала. Иван ходит по улице, Иван ходит по улице, зазывает на гулянье, зазывает на гулянье. Обязательный атрибут праздника Иванова дня – купание, ведь согласно поверью, в этот день вся нечисть выходит из водоемов, и вода становится целебной. Те, кому было особо жарко, не стеснялись нырять в озеро с пирса, остальные запускали на воду венки из трав и цветов. Кульминацией праздника стали прыжки через костер. Напомним, что согласно народной примете, если пара перепрыгнет его, держась за руки и не рассыпившись, их союз должен быть долгим и счастливым. Праздник Ивана Купалы в Апатитах отмечали впервые, но можно с уверенностью сказать, что он удался. Мероприятие посетили сотни жителей нашего города. Однако, к сожалению, такие обстоятельства, как нетрезвые граждане, отсутствие запрета на продажу алкоголя, курение в общественных местах и недостаточное количество мусорных контейнеров стали своего рода ложками дегтя в бочке меда. Будем надеяться, что в следующем году организаторы учтут эти моменты.